Всем привет, мои дорогие девчонки! Сейчас я решила снять такое видео Фавориты июля Фаворитов было всего три Так как сейчас середина июля И фаворитов у меня пока еще таких особо не было Так что три фаворита, кому интересно, то оставайтесь обязательно со мной Первый фаворит это, конечно же, крем от Avon Вот тут здесь, наверху Вот вот Эйвен. И вот его название. Пяточки. 75 мл. Так, вот такой вот крем. Тоже сильно рекомендую. Он глицериновый крем для ног с силиконом. Первое, что я хочу сказать про него, то, что он приятно очень пахнет каким-то лаймом. Да, лайм очень классно пахнет. Вот. Дело в том, что когда лето, пятки засы... ну, так, трещинки имеют. И вот этот крем помогает от трещинок, смягчают ваши пяточки. Я его купила в Ватсоне, очень классно. Запомните его название. Запомните его название. А, это, я сказал, стоит это класс, тобой. потому что это действительно классный крем, и он не имеет значения, маленький или большой. Вот. Есть еще и большие вот такие вот. Ну, неважно, купила я сущие копейки, он стоил. Так что не мелочитесь, дорогие мои друзья. Этот крем Вы классный. Смотрите, Юля. Короче, это попробую. всем известный лак от Vella Vella Facts. Вот Vella. Веллофлекс. Flex. Flex. Вот новая формула, новая формула. Вот. Вот он такой. Здесь 250 миллилитров. 250 миллилитров, я думаю, очень сильно это и хватает. Как раз сейчас я перед видео... Ну, перед видео. А побрызгала волосы, свои волосы вот этим вот лаком. Колечко. А вот этим вот лаком. И что вы думаете? Это очень классно. Очень классно. Больше ни не о нем сказать нечего. Покупайте в Ватсоне в любом, в любых магазинах. Ну, можно в Ватсоне. По мелочам. Я это это очищающее молочко от 100 рецептов красоты. то рецептов красоты. 100 рецептов красоты так молочко очищающее оно очень тоже крутое классное так питание и восстановление мягко очищает для снятия макияжа мед молоко целебной травы полезно 100% компонентов вот эмблемка вот вот такая вот бутылочка здесь 155 миллилитров 155 вот такая вот баночка пахнет. О, блин, это классно. У меня ее осталось уже вот сколько. Вот сколько у меня ее осталось. Вот у меня ее сколько уже осталось. Согласна, мало. Это моя четвертая бутылочка. Э, э, м -м, первую это я использовала, я, ее, а с... сейчас... думаю, не последняя бутылочка. Дай бог. Не последнее, я часто, часто очень крашусь, а что что такое я язык заплетается. Часто очень крашусь, и поэтому оно мне вот, вот помогает. Так, короче, круто. Тоже ну, очень сильного фаворита всегда. у меня пока что нашлись. Так что, кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, пишите обязательно комментарии вниз. Также обязательно, обязательно подписывайтесь на мой канал. И ставьте пальчики вверх. Так что с вами была я, ваша Настя, пока-пока, до следующей встречи. Увидимся. Ну, и в новых три видео. фаворита пока -пока. у меня пока что нашлись. Так что, кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх. Пишите обязательно, комментарии вниз. Также обязательно, обязательно подписывайтесь на мой канал. И ставьте пальчики вверх. Так что с вами была я, ваша Настя, пока-пока, до следующей встречи. Увидимся в новых видео. Пока!